Всім привіт. В общем, передивився я сьогодні бой Майка Тайсона з Джейком Полом І не знаю. Мнение, що цей бой, мнение слитый. Проплачений, просто проплачений. А что проплачений, я вам сейчас покажу. А ви, пожалуйста, напишите мені в коментарі, ви так, як я, Или у вас якесь ну, другая мнения. Ну и что вы скажете? Я думаю купленный бой. Ну хотя это лично мое мнение. Просто не верите? Ну бачите, как Майк Тайсон ну, тренировался до боя и как он показался на ринге. Просто вот так стоял и все. Ну. Даже и люди все пишут. А сейчас я зачитаю. 100% купленный матч. Майк никогда таким не был. Он всегда по возможности ломал по полной. А тут танцы на льду, господа. Что он Зато 20 лямов заработал. Все равно Майк Тайсон лучше. Он в свое время был номер один в мире. Да, я тоже так считаю. И до сих пор такими останутся. А, кстати, заметил он покусал перчатку. Походу, точно проплачено. Потому что она раз так хотелось заехать. То и не кусал перчатки. Ну, я говорю, куда же свою злость надо девать? Не знаю, напишите, пожалуйста, свои комментарии, как считаете вы. Ну, это лично мое мнение, я, ну, типа, никому его не навязываю, просто скажу, как я думаю. що це просто проплатили легкий спосіб так заробити нормальний кеш. 20 мільйонів доларів, да? А Джейк Пол сколько? 40 мільйонів доларів. Ну зато, скажу одне, красавчики. Майк завжди був красавчик і ними Легенда.